Легкая, легкая, три шорса. Да, такая. Жизненная тема. Прополощите горло по психологу. Прям, Оля, ресните строчку, быстро строчку. Ресните на 5 пальцев по психологу. Попросить прополощите по психологу. Мое одиночество, разбавленное твоим присутствием, давно потеряло статус неприкосновенности. Теперь на моем балконе поселились настурцы. Говорят, это символ любви и верности. Дом, что молчал вечерами и думал всякое, разболтался и порой несет околесицу. Черные ложки теперь его несон звякают, заглушая дыхание черной лестницы. Время забросило спицы и занялось танцами, аккомпанируя ему диванными пружинами. А с одиночеством, вероятно, придется расстаться, хотя и полезно иногда рвать жилы. Порой я помню будущее. Город, район Адмиралтейский или Невский, а я все тот же, только чуть упорот, а на окне белеют занавески, и кот все тот же серый и ленивый, а на углу все та же бочка с квасом, и солнце, прилетевшее с Мальдивов, отскакивает от витрины брасом, шумят протяжно вековые клены, им век, как мне, отмерен без учета, и вроде я опять в тебя влюбленный, а на дворе, как водится, суббота, бегут трамваи по горячим рельсам, и пушка все отстреливает полдень, а над рекою зреют эдельвейсы. Я все забыл, я только это помню. Смотри, пожелтела береза, должно быть пора. Рябины уже отцвели и покрылись румянцем. Все после дождя, что прошел, и как будто вчера я вновь завязался стихами, как пьяница с пьянством. Наверное, не стоит так часто менять адреса, московское эхо таща под приневские клены. Смотри, между туч разгорелась небес полоса, лазурным светом сливаясь с волною зеленой. Плесни мне остатки бордового леда в стакан. В петлице у города зреют махровые астры. Я вновь завязал и сам же поверил в обман. И снова ушел, потому что не мог оставаться. И в мартовский промозглый вечер, когда лишь дождик к окнам льнет, горят рубиновые свечи, и часовая стрелка бьет, и время к расставанию близят твои глаза. Огонь и мрак, как милая твой нрав капризен, а я не жив, не мертв, а так. Стою в предчувствии разлуки перед окном, где фонари, мне призрачные тянут руки сквозь тьму. Молчи, не говори мне слов пророческих над миром. Ночь пролетит и без следа растает. Свечи пахнут миром. Как и они, но и они не навсегда. Все уже. Все стало сбиваться. Разопругаться. Не-не-не. Еще на заказ надо прочитать. Ниночка, еще почитаешь. Вот. Ну, я те книги, которые хочу включить, будущую книгу, может быть, я издам несколько. Да, я хочу одно стихотворение.